Не смогли произвести, потому что оперативно сработали. Когда стали с ними заниматься, допрашивать, выяснять все те обстоятельства, выяснилось, что указанная группа неоднократно занималась разбойными нарушениями. Дома, да. сегодня девятнадцатый. Нет, Я в общем, Значит, к сожалению, случай можно назвать типичным, потому что раньше таких случаев были крайне редкие. Вот. В последнее время они участились. Участились, можно это сказать, определенно. Значит, в прошлом году у нас была тоже такая группа вот, задержана. Вот. Люди уже эти осужденные, нападавшие, значит, тоже квалифицировали действия как разбойное нападение. Почерк аналогичный. Автомобиль движется ночью и ищут тех, кто отдыхает на обочине. Значит, вот, на и вот в этом году снова такая же ситуация. Поэтому, к сожалению, это типичный уже случай. И зачастую так они делают. То есть, как переходят. объясняют свои действия? Что их выводит? Я такой вопрос задавал значит, всем, кого я допрашивал из задержанных, ответ один. Тяжелая жизнь, нехватка денежных средств, значит, семью нужно, нужно кормить, поэтому значит, решили вот так вот, ну, добывать деньги, вот, договорились и таким способом решили поправлять материальное положение. нет. нет, нет. Причину объясняет следующую. Значит, тяжелое материальное положение, нехватка денежных средств, семью нужно кормить. Вот, поэтому избрали такой способ добычи значит, денежных средств на, на, жизнь. Так они объясняют Спасибо. причину. Значит, Это, а расскажите, вот двух слова, как как дело э, было, вы подъехали, да, или дежурили уже, ждали, да? Ну, это в принципе отрабатывали территорию, вот, объезд маршрута. у нас. А как вы поняли, что это именно они? В конце. Была у ну, нас информация, да. была, была. Не первый раз отрабатывали, но десятки раз пытались.